Юрий Воронов, облака. Наш хлебный суточный паёк ладони ту не закрывает. И человек, который слег, теперь все чаще умирает. И потому что нету сил, и над землею вьюга стонет. Мы мертвых, чтоб не рыть могил, в траншеях городских хороним. Бушует голод, и пока не разорвать кольца блокады, и от пожаров облака красны, проплыв над Ленинградом. От них пылает небосклон, и враг, увидя их в смятенье, в них боль и гнев, и дрожь знамен перед началом наступления.